Вот это да. Красиво вообще. Кстати, в прошлом году таких не было. Да. Небо чистое. Удачно прям. Ну, смотри, что падает на пол. Да. Этот класс. Аж отдача идет. Классный был сейчас. Да. Видишь, звук позже доходит. А? Звук позже доходит. Залив сразу. Ура! Фонарь светит, Я соединю дома. А, сейчас на другой? Ну, в 3 разных частях. Да. Да, соединил. О, прям на озеро, на пруд падает. Воу.
Смотри, низко как, низко, смотри как. Офигеть. Вот это да.